31 декабря 1999 года, Владимир Путин. По решению президента Российской Федерации Бориса Ельцина был назначен исполняющим обязанности президента России. В связи с уходом первого президента в досрочную отставку. Впервые избран президентом России 26 марта 2000 года. Время, так сказать, было не из легких. Проблем в стране было столько, что казалось, неминуемый крах вот-вот наступит. Война на Кавказе, безнаказанность олигархов, упадок экономики, унижение на мировой арене. Многие регионы были заинтересованы добиться независимости от России, такие как Татарстан, Урал, Сибирь, Карелия. Эти настроения появились, как многие утверждают, после интервью Бориса Ельцина, где он выразился, сказав: «Берите столько суверенитета, сколько сможете проглотить». Это дало начало волн сепаратистских движений, прокатившиеся по всей стране. Также печальная обстановка была и в экономике: высокая инфляция 20,2%, перебои с выплатами пенсий и зарплат, вследствие чего были начаты забастовки и голодовки. Госдолг рос большими темпами, меры нужно было предпринимать быстро и эффективно. Плюс ко всему этому, работе жестко препятствовали местные олигархи, которые были вхожи в Кремль. Все эти факторы и еще много другого сильно усложняли вывод страны из неминуемой гибели. Никто не верил, даже не мог предположить, что вновь избранному президенту удастся изменить обстановку к лучшему. Но что мы видим, первые 5-7 лет правления дают положительную тенденцию, экономика идет вверх. Инфляция снижается, боевые действия на Кавказе прекращаются, зарплаты и пенсии стабильно выплачиваются, плюс ежегодно идет прибавка. Все это дает понять, что в Кремль пришел человек дела, а не с пламенными речами на бумаге. Отсюда возникает вопрос, как это все у него получилось. Бытует множество теорий о том, что ему помогают высшие силы вплоть до инопланетных советников. Соглашусь, версия не самая популярная, но она может многое объяснить. Вы задумывались, как удавалось Владимиру Владимировичу так искусно предугадывать действия своих оппонентов, выбирать нужный момент для решений, оставлять неудел многих мировых политиков? Впервые об этом написал в британской газете «Экспресс» Джон Остин. Китайцы и русские узурпируют западные державы благодаря технологии, которую предоставят им инопланетяне, отмечается в материале. Такую гипотезу высказал редактор международного журнала Nexus Magazine. Редактора зовут Дункан Роудс. Его издание представляет собой альтернативный источник новостей. Мистер Роудс полагает, что инопланетяне, работающие с китайскими и российскими лидерами, передали им куда больше технологических усовершенствований, нежели Западу. Также он сказал, что Западу известно, что время его ушло. Теперь Америка отчаянно пытается спасти свой нефтедоллар. Конечно, наверняка точно знать мы не можем, что именно происходит за кулисами мировой геополитики, и вряд ли когда узнаем, но строить предположения и теории никогда не перестанут, это точно. Вдогонку к этому будет сказано, что не раз над Кремлем были замечены объекты неопознанного происхождения, также посещение главы государства секретных объектов, после чего принимались очень важные решения, которые вели к различным последствиям.